Сегодня у нас семерочка приехала, гремела цепь. Конечно, подумали, надо подтянуть натяжителем цепи. Подтянули, все равно гремит. И пришлось нам тут вот разобрать, и причина вот в чем. Вот он новый, вот старый. Отломилась вот здесь вот эта вот напайка, на которую упирается натяжитель цепи. Вот достали с поддона кусочки. Ну еще подумали, вот здесь вот успокоитель вот этот рассыпался, что у них часто бывает. Вот такое маленькое коротенькое видео.